Обратите внимание на этот жест. Он залпом выпивает свою кружку пива. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов. Раздел «Амбициозный человек». То, как человек осушает свой бокал или подтягивает кофе, весьма показательно, если вы хотите понять, как ваш собеседник распоряжается временем, отмеренным ему в жизни. Какой-либо точной классификации в указанной сфере не существует, поэтому все зависит от качества наблюдения. Как бы ни обстояли дела, тот, кто залпом опорожняет свою кружку пива, скорее всего торопится достичь цели, не задумываясь о том, сколько времени на это потребуется. Это заяц из басни. Он судит о дистанции еще до того, как преодолеет ее. Человек, который находит время, чтобы не торопясь посмаковать пиво или вино, сначала проходит дистанцию, а затем оценивает ее. Очевидно, что подобная интерпретация жеста неприменима к личности, застигнутой за тем, что поглощает свое пиво огромными глотками в условиях сильной жары. Подпишитесь на канал, чтобы иметь доступ ко всем жестам, которые помогут вам понять собеседника, а не его слова. Всех благ, дорогой зритель! Узнаем о человеке все.